осенний лес. Казалось, что сейчас оно безумно. Гневно бушевала его листва. Сгущалась мгла вокруг. Я слышу, мощный дуб свалился вдруг. Он падал, издавая вздох тяжелый. Детей внезапно охватил испуг. Пришелись к матерям, цепляясь за подолы. И выстрел раздался резкий звук. Плевав проклятие, что вырвалась у женщины одной. Ребенок, мальчуган больной, головку спрятал в складках платья еще один старый женщин. Она смотрела, ужаса полна. Как не лишиться ей рассудка? Понял все, малютка. Спрячь, мамочка, меня. Не надо умирать. Он плачет, и как лист сдержать не может дрожь. Дитя, что ей всего дороже, наткнулась под него двумя руками мать. Прижала к сердцу, против дула прямо. Я, мама, жить хочу. Не надо, мама. Пусти меня, пусти. Чего ты ждешь? И хочет вырваться из рук ребенок. И страшный плач, и голос тонет. И в сердце он вонзается, как нож. Гром грянул, ветер свистнул туч. Не бойся, мальчик мой. Не бойся, мальчик мой. Сейчас вздохнешь ты вольно. Закрой глаза, но голову не прячь. Чтобы тебя живым не закопал палач. Терпи, сынок, терпи. Сейчас мне будет больно. И он закрыл глаза. И залила кровь по шее лентой красной избиваясь. Две жизни падают, сливаясь. Две жизни и одна любовь.